Едино просто сейчас ненавижу. Нашли бункер Гитлера в Альпах. Скажите, вам жесткий сломал? Я смогу играть в Грейс на чем угодно. Но чтобы у меня было и клава, и ноут. Все. Сам заткнись. Абсолютно пофиг на все сейчас. Ух, Дима. Оп, оп, оп. Оп. Оп, оп. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Оп. Оп, оп, оп. Оп, ой, темно. Оп, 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 оп. Так это одно и то же. А нет, это не одно и то же. Я знаю. Простите мне. Это женщина, которая начала... Нет. Ой. Вот. Ей. Сейчас часть вторая. Нет, почему? Олег, когда я тебя встретил, а ты Агару там допустил, что ты только что сказал, что... А, Денис на противоположность тебе. Анна, Олег, я ты... Ой, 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 ой. Амбо. Ой, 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 ой. Слава Богу. Блин, Олег, ты в студии. Ну да, часть, ладно. Олег в студии, прав. А я? Вот твой персонаж, он смотрит неплохо. Нет. А чё вы мне ничего не пишете? Чё вы только между собой переписываетесь?